Она была красивой и далекой, но сердце наполняло ее грусть. Она была по жизни одинокой и уходила с мыслью «не вернусь». Она скрывала за улыбкой слезы, меняла маски лучше всех актрис, а в сердце от обид опять морозы и прячет боль за густоту ресниц. Всегда казалось, рядом были люди, и ухажеры были, и друзья. Но не могли увидеть в сердце чуда и не пытались заглянуть в ее глаза. Она была наивной, хоть и гордой, и верила беспечно в доброту. Казалась многим сильной, даже твердой. Искала оправдания даже злу. Она не выносила лицемерия и фальши за спиной и за глаза. Ее менялось часто настроение, но искренней всегда была душа. Ей так хотелось счастья звездопада, и чтобы боль в сердцах не оставлять, и чтобы понял кто-нибудь по взгляду, была ли сильной, или же казалось.